Всем здоров, с вами Легавый. Сегодня научу вас делать наипростейшую систему, механизм точнее, холодильник. Ставим дверьку вот так вот. Сейчас. Вот. Да, поставили. И кладем сюда, так, извиняюсь, кладем сюда любые продукты. И ставим сюда кнопочку. Ну все, холодильник готов. Ставим на кнопочку, вам вылетает еда. Все. Ну, а если я вам помог, не забудьте подписаться на мой канал, поставить лайк данному видео, данному ролику. А с вами был Легавый. Всем удачи, всем пока.